аварии произошло? Они сейчас Аварий нет. Давайте не пугать людей. Есть технологические отключения. Это, будем говорить, Московская 102. Мы его пошли буквально 4 дня, докладывали губернатору об этой позиции. Можно было принять решение либо отключить в данной ситуации, когда люди были дома на празднике, либо в данной ситуации воду отвести, что и было сделано в ливневой коллектор. И в этой части наледь убирали, которая выходила наружу. Там показывали, что якобы из-за этого трещина. Нет, это обычная трещина деформационная. Что попадало, то просто водичка и струилась. А подавали как материал, что якобы это идет из асфальта. Это работа сегодня, наверное, вы если видели, это работали в камере, ничего не раскапывали, устранили. Сейчас идет заполнение. В 16 часов, как и губернатор ставил вчера задачу, когда вы были у него на совещании, в 16 часов мы завершили все работы и идет заполнение. В 19 должна появиться вода. Почему 3 все же часа заполнения? 900-я труба, практически 4 километра, если берем с НФС-1, по советской армии, оттуда поднимать воду, и она вот по мере поступления воды попадает вот в эту высотку, одна, которая на Потапова новая стоит, и попадает в вот этот частный сектор. Это Гастелло, это Московская, дальше там идет у нас Ботанический переулок, типа Аврора, да, продолжение по оврагу, и отсекается улица Финская вдоль, где Потапова. Вот там 128 жилых домов. На сегодняшний день 19 вода появится, которая должна быть здесь. Все. 211 у нас отключено 2 МКД, но одна общага и 1 дом. В данной ситуации там работают до Победы. Вода должна появиться порядка, если быть точным, планируем, во всяком случае, в 2 часа ночи. Работают, никто не уходит. В этой части это было повреждение, которое находится в телецентре. Отключены были, поэтому там продолжается работа. По Самарской 91 1 дом, он с утечкой работал, сейчас отключили, то же самое до 22. СКС свою утечку устранила, там сейчас идет работа, которая работает муниципальное предприятие «Жилсервис». А по проспекту Ленина? Сейчас подождите, по проспекту Ленина там уже резервный водовод сразу переключили, и никто с водой не был, даже люди не почувствовали. По Авроре у нас было отключение 3 дома, а в 16:30 включили, там тема закрыта. По теплу у нас отключено сейчас Корякина 2А переулок, это в районе угол Советской армии, и Корякина переулок находится. Значит, там идут Сталинки, 5-этажные дома, значит, работа продолжается, но они все переведены на дренаж. Если у вас есть сомнения, я готов показать этот обход, когда делали по квартирам. Ниже 22 градусов нет, там 1 детский садик, 2 административных здания и 9 МКД. В данной ситуации работы планируем завершить до 23. Все работают, все на месте. То есть вот в таком режиме, как губернатор ставит задачу, и администрация города в полном объеме работает вот по линии, значит, где есть нарушение с коммунальным ресурсом. В данной ситуации это будет касается воды, либо тепла, либо горячей воды, либо электроэнергии и тому подобное. По поводу Ленина 14, если возникает вопрос, то в этот день никаких ограничений по подаче воды не было. Переключение сделали по резервному водоводу, потому что есть закольцовка. И на сегодняшний день продолжается работа. Это резервный, он не влияет на водоснабжение абсолютно нигде. Вот общая картина такая. Готовы хоть каждый день встречаться и давать информацию. Поверьте, еще раз говорю, и требования губернатора Дмитрия Игоревича Азарова, в этом мы работаем в режиме, вот еще раз повторяю, ежечасного мониторинга. Наверное, если где-то у вас появляется информация, где, в частности, что нет там какого-то ресурса, пожалуйста, сейчас доступность либо в Твиттере выйти, либо выйти на любую диспетчерскую, она попадает. В течение 10 минут появляется у меня. У нас еще одно есть, внутри здания работает, это техникум Советской армии, по-моему, 214. Энергетический техникум, там часть школьников перевели у нас 46-й школы, где проблема была, да, вот в этой части. Там внутри работает, там было поступление в подвал, отключили, сейчас они внутри работают. Там должна появиться вода.
Вот я имею в виду, это, то есть как бы учебное заведение устраняет своими силами. Вот общая картина пока такая.